представляем вашему вниманию чехол зебра синий. Наша разработка хорошо продается. Расскажем вам, из чего он состоит и как он выглядит. Так, передняя спинка длинна, что позволяет ну, на, на моделей применять его. Боковушка есть, она тоже имея форму для выпуклости, чтобы одевалась на разные резний... виды спинок. Так. Резинки для крепления. Тканина плотно тянется. Вот. Вот. Это спинка. Теперь сидушка. Сидушка тоже самое тут сетка крепеж крючки есть так задняя спинка задняя спинка вот. и есть молния если спинка ваша делается больше на эту сторону вот. вы можете расстегнуть молнию и по краям завернуть сиденье. если его развернуть вот так, то уже меньшая часть будет с этой стороны. Ну, таким образом она стоит универсальной. Если сидушка спинка не делится, то молнию можно не расстегивать. Так, это понятно. Заднее сиденье. все цельно резинки есть ну и подголовники раз два три четыре пять тут же есть и крючки Пакуем вот такую сумку. Вот. Ручечка.